Прийшли, нам дали нові полотенечко. Застелили нам ліжко, помилониві, поставили, ось так приготували мені халатик. Клас, клас. Мої друга пара полетінчик. Нічого собі поприбирали. У ванні ми помили. Нам помили, ми помили, кожен. Нам помили вані. Верну тут зараз їсти. Хочу притерти столик. Чистий, але все одно ключку. Де та Ольга Фреймут? Подивіться, який чистенький столик був. Бачите? Чистейший. Навіть під віконечко. Всеке чистесеньке. Вікна миють тут. тут. Все дуже прибирають гарно.

У субботу передавало в дождь. суббота? Или неделя? Неделя. Значит дождь пришел. Или суббота. Значит дождь не играет. Все за завиддыхались. Не знаем, какой день сегодня. хочется поехать постригти челку. Може. А может и не получится. Я только в Юле свою стрижу. Если Юля на работе, и у нее будет 5 хвилиночок на меня. Ну вот, надо поехать в Чехию, и до этой девочки, как я спевает. Чтобы на челочку не стристи. Вона не стриже, вона, вона мені манікюр робила. і Я теж тільки до неї ходила, але ми з чоловіком виїхали за кордон. Співають вже? Співають. Людям нас піднімають. А буря красно передати? Ні.

Она да? же есть, ты хочет. Жены ручни. Так, мои хорошенькие, давайте, Лендрич, не видит. Давайте, идем, -то, идем, -то, идем, -то. я иду с вами. У нас гости. Подождите Почекайте,

Цей в Вукри... укриття о дерен, змята, буряк.

Бусинка. А они такие, дедушка каждый день приходит, считает, сколько штук, чи никто не вкрав. Бусинка, привет. Привет. Моя голоса. Моя принцесса. Бусинка. Тут передати, там буде довго, да? А цибулю Говори. Чи а цибулю морковку? Може кинути в машину чи ні? цибулю моркву там у в нас в принципі є ще. Да, ну ладно. Полися. Пряшку я йду жаль. Майдан. Пшле. Пшлет. Скс-кс-скс. Де твій сіночок? Де твій сіночок?

Ходити на видаш, пішли? Пішли доходи? Пішли? Питаш? Пішли? Дим. Виноград є Буся. Буся, є виноград вас. вообще с Ланой. Кислый. Mm, если... mm. Не до Что? Котейка мала. Все. Все фотографии, где она Торт, и она стоит. Помнишь? Ага, да, она там языка высунула. Не такая тебе фотография здесь, да? Да. Интересная фотография такая, знаешь? Как будто ей день рождения справляют. розы, торт и Муська. Да, Еремичек красивый город, я видел по телевизору, показывали, мы... ну, ему показывали по весь счёт. ехать, да? Да, у него же отпуск на работе. Ну, я поняла, ну, можно ну, уехать. Ну, а ты видишь, что поедем в Карпаты, да? Да. Ну, добрый, добре. Добре, памятка будет. Фотографировала хоть там что -то? Да. Мы ж на гору вылазили. Угу. І так там красиво водоспади. Ну, да, ну, це Васька, компати. Не зі воська три рази в а мають дуже їздить. Гаммушка, ябиш собі кавуна. Бачиш ці кавуни. Ти вже бачила кавуни. Була? Да. Там була. Да. Шли курам давати буряк. Ага. Уже усохло сок, не очень кого не люблю Я их в детстве наверное наелась А диньи? Mm -hmm. а, ага, я по телевизору Ну по телевизору это показывает Там канал один там показывает Ну цену на рынках в Киеве То дыни в три раза дороже В этот год, прошлый год были Потому что условия, ну, природные условия были плохие, то дожди, то холод был, то... и они не созревали. И меньше сажали уже царик. Один, jakiś... прошлый год два гектара арбузов садил, сеял, а царик взял 16... 15 гектаров садил, и они такие маленькие. Я говорю, боже, я стихи на них клал, целую, все. Ну, ты что? Нема дождей, у нас не ни одного дож... Один дождь единственный был за все время. Это вообще не помню, сколько я живу, чтобы один год. Ну, хотя бы три дождя на за лето. А все на все один дождь. Вечером прошел. Тогда, когда у вас э, в Венеции град упал, и... Ветер, ветер был вот, вот в цей раз. У нас ветра не было. Мухтар на табе не гавкал? Не. Я бы он на будет вывел. Ну, ты даже не даешь. <laughs> ну, чекай. Mm -hmm. Да и Томаса приведи, месик. Почему меня уже вылез в железе, спит, Эта собака сей, одесская, толстая такая, серая, светло-серая такая, а плямы на ней темные серые. Тут как бульдог, морда, глаза на выкать, так и о. Но он не бульдог, она все равно морда такая широкая. И скачет, скачет и серит по хате, хачет. Валя <с> так я так нервничала, знаешь, то в моей комнате два раза насрал, то в коридоре я забрала. Ну, Добрый шов надел, где дед в этой комнате новый палос Светлый был плям. Данька интересный. Такие же большие, ну, взрослый же мальчик. Мишка тоже вообще не что говорить. Джентльмен. А Данька такие, знаешь, уже говорит, разбил телефон свой. А я разбил телефон, так плакал. А собака его достает. О, а до да Ленки на колени, до да мамы на колени, до да валька то, то, то нет. А мама и Лена с ним занимались. А потом они уже сели в твоей комнате, поем. По... Им так, что -то колбасу ел, там или я не знаю, что там ел. Поел, и в твоей комнате они с Мишкой сидели. То все равно девчата довелись за ним. А собака себе, боже, чтобы не забыть, дверь не, его на ключ закрывали. Ну, чтобы, знаешь, кто вышел, то стучит, откройте. Угу. Ну, он по всем комнатам бегал. А там у них, я говорю, а я же вы идете на работу, я же ее лишаете. Он вам там на, ну, на то на топчет -то, и на все. А они, они коне. У нас такие вольер. Представляешь, на какие вольер может? Ну, так на, на я, наверное, напью, чтобы я мог таки развернуться. Ну, в комнате какие может быть вольер? Это же не на улице вольер. Он да. Два на метр и все, наверное. Ну, как его вольер закрываем? Думаю, бедная ты собака. А Ленка кажется, я оказала, что они три собаки. Ну. а еще, говорит, Сережка Лен, с детства хотел собаку. Ну, де, на кая, был, этажа водил бы собаку на прогулку. Она ему не разрешала. Попугайчик, и все, что залетел до них, и, и больше ничего не у них животных. То они решили с Лерой купить собак. И кошка у них. Кошка с собакой не дружит. А ведь... Месик пришел в комнату, ну, зашел. А вин за ним. Началась война на, моей, на моем диване. Бились, бились. Ну, Месик его лапы, он его. Я Месика беру на руки. Месик мне тут о, когтями. И я боюсь его отрывать, я тогда кошка, когда себя плакала, <laughs> с печки прыгнула. Так точно. <laughs> ну, потихоньку ничего оторвала, спиртом запекла, вроде бы. пекло, но не, не было ничего такого страшного. Я думаю, что глазом не выбили. Боже. Они поехали в Жмеринку. В пятницу приехали, а в субботу поехали в Жмеринку. Там ночевали, а собака тут была. Я тоже не приехала с пустыми руками, кольи привезла, какие-то тарелки купила, две отельни купила. И так продукты покупала, уехала, мне дала тысячу, дала тысячу деду, сказала, что девчатам, там не знаю, давала на имени но сказала, что да. Хотела курс 20 купить, я говорю, Елена, не, хватит нам этих. Мы, Вася указал, зер... зерна вам привозить, мы говорим, что не требует. О, это, наверное, хороший колун. Там еще бичи. Я взял, все, все усохло, все вообще. Mm -hmm. Да, наверное. Усох... Он может усохнуть и зеленый. А? Он усохнуть по два может, и а колун зеленый. не Ну, зеленый, зеленый. Yeah. На ну, базаре возоб... красный, а тут ну, чересчур красный. А еще Ну, по Он ходил, считал. 6-13 больших. Мама уже давно один зарывала. Уже неделю две больше, наверное. То был розовый. Ну, ну пахнет ковуном, все. И, сладенький, но розовый. Не дозрелый. То больше потом не рвали. А потом еще маленькие там появились. Они а дерзкие завидует. Он каждый год и дыни сажал, а царик у нее не взошли. Посадил, они не зашли. И уже поздно было сажать. И он говорит, о, у вас клуны Я говорю, да, у нас серии такие клуны что... Как херцонские. Как Херсоне, да. Херсонский, Одесский, самые вкусные, самые сырые. Он показывает Киев. Такие по 20 рублей. Ну, это уж Киев, Киев, там, где-то там выращивают, вывозят. А Херсон и Одесса и 25. Аленка, кто там знает, Херсон там Одесса? Одесса. Написали, что херсонские, и все, говорят, они там в Херсоне не были. вы а какая это такая бизнес? А Муся знает тебя, да? А Месси? Месси где-то Я его не вижу сегодня. Он, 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 не, вид был, был, кажется. Был, мой телевизор там работает? Ну, все знаю, я, я пришла в платье снять, и уже села туда, сижу на солнышке. То есть, как раз, скажу только, что назад завтра на, ну, на дождь. Хоть, Саша, совсем забрал по может, вечером он придет заберет? скосили, они могут ему отдать. Я бы Мухтар. Мухтар. <laughs> Чтобы Мухтар ел, мы Мухтару давали уже. Месику. Пусть я. Улыбнись. Улыбайся. Месяц Мама ее два часа пускает ночи, среди в окно кричит. И он приходит, и целый день лежит у меня в ногах. Я все пишу на улицу, да он себе в ногах лежит. А потом Ленка приехала, они свали спали. Он на них перебрался. И, -то, и уже ко мне больше не приходит. Мне слышать сейчас пришел, побыл трошки и пришел. Летний душ такой. Ale taká kesla slevka. Skúšam na dostihlo.